я занимался, вы знаете, максимальным видом спорта. Это парашютный спорт, это джампинг. То есть я привозил группу, они проходили у меня 6 часов обучения, сдавали экзамен. Медик дает добро, и то есть человек прыгает. Это, ну, я скажу, это эмоционально. Знаете, мне дружина казала, что будет война. Я как-то всячески пытался успокоить, войны не будет. Она поехала у меня там на отдых на пару дней, приехала, и я собирался идти в день. Я встал рано утром, я очень рано просыпаюсь, выхожу и по телефону смотрю, началась война. Я вышел, не стал будить дружину. Уже когда пришел на работу, я позвонил и говорю дружины война. Ну, пошел в военкомат, я не говорил. И когда я пошел в военкомат, я столько встретил добровольцев. это Я не ожидал своего города. Он, он переполнен. Я пришел, я сказал дружине, что я, я иду добровольцем. Она говорит, ну, слезы, все, ну, ты, ну, ты, говорит, не тот человек. Ты не тот человек, который... Я говорю, ну, если я не тот, если Федя не тот или Вася не тот, то кто же тогда тот? Ну, изначально меня призвали, я попал в учебку, отучился на супера. Два месяца, два с половиной, я на отучился, и потом а, по распределению меня забрала 54-я бригада. Я попал на такой тяжелый напрямок. Это Лисичанск, Солидар, Белогоровка. Ну, Как-то Бог дал слаженность с людьми, и мы благодаря вот этой слаженности мы еще и выстояли. Это, ну, период 22 -го года я не хочу вешать там себе никаких ни медалей, ничего, ни регали. А просто скажу, что ну, мне кажется, это слаженность коллектива. Это было только ну, благодаря вот этой слаженности коллектива и держится, держится наш народ, держится Украина. А враг наш, ну, каждое утро начинал с градов. Отработает 2-3 кассеты градов. А, после этого работает танчик и миномет. И потом они кидают дымы, а ты в окопах. И дымы настолько, что за 15 метров ты ничего не видишь. Ты слышишь только направление, откуда по тебе стреляют. И, ну, и это настолько оно стало, вот как день сурка. Смотри, он коричневый маленький такой. Старались поддерживать э, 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 юмором. И на войне у нас там был... Вася кот, это кот-боец настолько, он по всем окопам, он ну, два года у нас ходил, он, ну, он и к врагам туда заходил в окопы, и, и, и у нас, и мышей ловил, и все это. Ну. Его ребята спасали от контузии у кота, контузия, вы просто не представляете, ну там думали, что Вася, ну все, мы получили в окопе, у нас мышка маленькая была, мы ее там трошки сникерсом подкармливали и назвали эту мышу Петрович. И к нам в окоп пришел Вася. И, ну, то есть жалко Петровича, конечно. Вы знаете, полтовский ГОКС, Ферекспо, очень сильно помогал там каждый год меня комбинат нам то есть как как зимние там, ботинки одежда все спальники рюкзаки аптечка но ну, я вам скажу что в 22, втором 23, 22, ну, аптечки не дешевые аптечки очень хорошие ну, то есть там я когда показал и сказал что это мой комбинат на котором я работаю все были конечно в шоке и рюкзаки не дешевые и вы знаете там повар банки ножи ну то есть это самое необходимое я у нас с ремонту горного оборудования мы ремонтируем дробилки Тут все праздники все ну как бы и, и беды переживали ну как как одной семьей вы знаете я когда шел мне говорили что за тобой сохраняется рабочее место ну честно сказать ну, последнее время, последние месяцы, когда я был на фронте, мне мало верилось, что ну, то есть я ну, как-то буду беседовать даже с вами. Ну, Боже, милость как-то велика, и то есть я вернулся. Но когда я пришел на комбинат, вы просто не представляете, сколько было вот этих обим, сколько было радости. Некоторые, вы знаете, одна женщина, она подошла, она стояла, она не знала, она просто у нее муж сейчас воюет. А, и она стоит и говорит, живы, живы, живы. Она на меня дивится, и говорит, живы. И она, она меня обняла, говорит, ну, а как? свою супругу и ну, дружина. Мне кажется, она прошла вот этот период вместе со мной. Знаете, вот как она, ты мерзла, говорит, мерзла и я. Ты не спал, говорит, не спала не я. Я понимал, что ну, то есть ее переживание, ее сердце, оно, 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 рядом. По поводу наших волонтеров, вот я бы хотел сказать, очень сильно мне помогали. Дина, Дима Гановский, Галина Полтовец, Анатолий Гелевич. знаете, это великий труд. Вот они ездят, собирают, делают сборы. Кто-то пожертвовал там 100 гривен, кто-то 200. Это есть перемога. Это есть перемога. Я хотел бы, ну, как бы сказать большое спасибо нашему украинскому народу за каждую гривню, за, за вот эти даже все все цукерки, которые вы передавали нам даже дитячие малюнки, они, ну, ты открываешь вот среди всего этого и ты читаешь их, и у нас блиндажи развешаны ими. Жертвуйте.